Выпустите нас. Проваливай. Это проклятая клетка. Ха. Опять. Снова этот сон. Во сне в моем теле. Заключены бесчисленные боги и демоны. Ах. Сяоло. Каково это быть сумасшедшим? Не очень, да? Это ты. Не вини дядю. Подпиши это соглашение о добровольной передаче имущества. И я сразу же заберу тебя домой на поправку. Это проклятое место. Не для тебя. На поправку. Чтобы наследство моих родителей перекочевало в твой карман. Размечтался. Не ценишь доброты. Раз так, то оставайся здесь. И хорошо отдыхай. Ха. Дядя отправил меня в психиатрическую больницу, чтобы завладеть наследством родителей. Возможно, они и правда довели меня до безумия. Каждую ночь мне снится один и тот же кошмар. День. Обнаружено. Клеточная тюрьма носителя достигла критической вместимости. Система «Тюремщик богов и демонов всех миров» официально активирована и привязана. Что? Этот голос. Система. Система. Кто ты такая? Система «Тюремщик богов и демонов всех миров» к вашим услугам. Клеточная тюрьма. Неужели все мои абсурдные сны были правдой? Носитель обладает особой конституцией. Он был выбран вселенской волей в качестве тюрьмы для богов и демонов. За прошедшие годы множество богов и демонов, павших в войне богов. Их остаточные души и сущности были заключены в ваших клетках. Вселенская воля. Заключение богов и демонов. Это действительно правда. Предупреждение. 3 месяца назад вселенская воля была разгромлена объединенными силами богов и демонов. Они определили приблизительные координаты носителя. Авангард скоро прибудет на голубую звезду. Их цель — освободить заключенных и полностью уничтожить тюрьму. Подожди, ты хочешь сказать, армия богов и демонов идет, чтобы убить меня? Верно. Носитель должен до того, как его найдут, покорить заключенных в своем теле богов и демонов. Получить их силу. Только тогда он сможет защитить себя и даже противостоять богам и демонам. Иначе носитель погибнет, тюрьма рухнет, боги и демоны вновь явятся в мир, и вселенная погрузится в вечный хаос. Я всего лишь псих, который не смог уберечь даже свое наследство. А теперь должен стать спасителем вселенной. Такова судьба. Носитель, пожалуйста, действуйте как можно скорее. Большинство заключенных богов и демонов неполны. От них остались лишь остатки душ. Кроме того, время в тюрьме течет в сотни раз быстрее, чем снаружи. Боги и демоны, заключенные в отчаянии, легче поддаются покорению. Вот список целей, отобранных для вас. Начну с самого легкого. Пусть будет она. Суккуб низшего ранга Лилит. Вы новый господин тюремщик. Какой же вы красивый. Пожалуйста, отпустите Лилит, хорошо? Лилит сделает для вас все, что угодно, хозяин. Прекрати это. Я пришел, чтобы дать тебе выбор. Покорись мне, и тебе больше не придется страдать в этой одинокой темнице. Иначе... Стой! Остановись! Я покоряюсь. Лилит готова покориться. Суккуб низшего ранга Лилит предварительно покорилась. Носитель получил часть ее способностей, начальное очарование. Психическая сила носителя повышена. Получилось. Не думал, что это будет так легко. Похоже, что после сотен и тысяч лет в тюрьме даже самые непокорные существа теряют свою остроту. Лилит, ответь мне на несколько вопросов. Вы, боги и демоны, как делитесь по силе? Господин тюремщик, боги и демоны — это лишь общее название. Такие, как я, суккубы низшего ранга. В глазах сильных мира сего. Всего лишь псевдобоги. Псевдобоги. А что выше? Конечно же, истинные боги, зажегшие божественный огонь. Их сила ужасающая. А в самых глубоких частях этой тюрьмы заключены несколько королей богов. Это древние владыки, существовавшие с самого зарождения Вселенной. Короли богов. Мое тело настолько крутое. Господин тюремщик, если однажды вы сможете покорить этих нескольких верховных королей богов, Лилит и даже тысячи других заключенных в этой тюрьме, все они будут искренне подчиняться и почитать вас как единственного владыку. Похоже, эта тюрьма глубже, чем я себе представлял. Кто-то идет. Голова, кажется, прояснилась. Это эффект от повышения ментальной силы. Пора принимать лекарства. Как раз на ней и испытаю. Медсестра. Кажется, я уже принял свои лекарства сегодня. Мама, вы уже приняли свои лекарства сегодня. Получилось. Это правда. Начальное очарование — это лишь вспомогательная способность. Мне нужна более прямая боевая мощь. Нужно продолжать покорять богов и демонов. Остаток души бога-волка неистовой ярости. Покорись мне, и ты сможешь вернуть часть своей свободы. Жалкое существо смеет требовать, чтобы этот бог покорился. Разорвать. Непокорный.
Похоже, среди богов и демонов тоже есть такие упрямцы, которые предпочтут смерть. Посмотрим, как долго ты продержишься. Стой! Остановись! Я покоряюсь. Бог-волк неистовой ярости покорился. Носитель получил часть его способностей. Сила берсерка. Каменная воля. Отлично. Даже если некоторые крепкие орешки не поддаются. Но если я буду покорять их одного за другим, я смогу постоянно становиться сильнее. 3 дня. Всего за 3 дня. Я покорил 10 относительно слабых богов и демонов. Сила, скорость, реакция, восприятие элементов качественно изменилось. Прими лекарство. Ты забыл принести мне сегодня лекарство. Тебе нужно вернуться и взять его. О, точно. Забыл. Сейчас же вернусь и возьму. Пора уходить. Сначала выбраться, потом найти дядю и хорошенько с ним рассчитаться. 5 лет. 5 лет мучений в психушке. Наконец-то я выбрался. Что происходит? В прогнозе погоды не было тайфуна. Смотри, там в облаках. Что-то светится. Предупреждение. Обнаружены колебания высокомерного пространства. Авангардный флот армии богов и демонов завершил пространственный прыжок. Скоро прибудет на околоземную орбиту голубой звезды. Как так быстро? И куда мне, черт возьми, прятаться? Под землю. Я как раз умею зарываться в землю. Невозможно избежать. Вражеский флот оснащен матрицей сканирования высшей энергии. Под землей также трудно скрыться. Рекомендуется носителю немедленно вернуться в психиатрическую больницу. Что? Вернуться? В психиатрической больнице собрано большое количество психически ненормальных индивидов. Испускаемые им хаотичные и беспорядочные ментальные волны, переплетаясь, образуют естественное поле ментальных помех. Оно может эффективно блокировать большинство широкополосных энергетических сканирований. Это самое безопасное убежище на данный момент. В конце концов, это проклятое место стало моим наёвым ковчегом. Эх. Докладываю. Обнаружены неопознанные летающие объекты. Количество — 7. Скорость превышает 20 махов. Прорываются через атмосферу. Что? Это испытательные аппараты какой страны? Или... О боже! Что это? Господи! По всему миру появились неопознанные гигантские воздушные объекты. Причина неизвестна. Просим граждан сохранять спокойствие и искать безопасное место для укрытия. Запомни, твой телефон выпал на улице. Да, мой телефон выпал на улице. Пришли. Так быстро. Хорошо, что послушал систему. И спрятался здесь. Это хаотичное ментальное поле. Действительно может помешать их сканированию. Мне нужно поторопиться. Начну с тебя. Скрываться здесь оказалось неплохо. Уже целых 10 дней. И они до сих пор меня не нашли. Что происходит? Что там снаружи такое? Система. Что это за так называемые чудеса и избранные богами? Что с ними происходит? Предупреждение. Из-за невозможности определить местоположение носителя, авангард армии богов и демонов активировал запасной план. Они активно демонстрируют чудеса на голубой звезде. Отбирают и наделяют часть людей сверхъестественными способностями, создавая сеть веры. Сеть веры. Через связь веры. Каждый верующий станет продолжением их зоны восприятия. Как только сеть укрепится и покроет весь мир, вероятность обнаружения носителя возрастет экспоненциально. Используют силу всего человечества, чтобы найти меня. Действительно, хороший ход. Похоже, мне нужно действовать быстрее. Покорись. Или умри. Отлично. Воля к сопротивлению этих низших богов и демонов почти сломлена. Покорять их стало намного эффективнее. Сила снова возросла. За последние 2 недели чудеса произошли более чем в 200 крупных городах по всему миру. Количество избранных богами не поддается подсчету. Правительства многих западных стран уже публично заявили, что принимают руководство божеств. И благодаря этому получили поддержку технологий и даже сверхъестественных сил. Великий старейшина. Ситуация вышла из-под контроля. Избранные богами со сверхспособностями подрывают общественный порядок.
Может, нам тоже стоит рассмотреть сотрудничество с богами. Сотрудничество – это капитуляция. Солдаты нашей страны дракона знают только смерть в бою, но не жизнь на коленях. Хотите, чтобы наши потомки стали рабами богов? Только через мой труп. Эти так называемые боги неизвестного происхождения. Их намерения злы. Они дают силу, но взамен потребуют душу и будущее всего народа. Они хотят превратить наши 1,4 миллиарда человек в рабов веры, которыми можно манипулировать по своему желанию. Страна дракона никогда не будет пособничать злу. Передайте приказ активировать высший план боевой готовности, план пробуждения дракона. Вся страна переходит в состояние боевой готовности первого уровня. Возможно, мы не знаем, насколько силен враг. Но мы точно знаем, если встанем на колени, то уже никогда не поднимемся. Есть. Ситуация становится все хуже. Всего за месяц. Почти половина населения мира стала их последователями. Сеть веры формируется. Как только она полностью стабилизируется, они смогут использовать сеть для точного ментального сканирования. Носитель, ваше время нахождения в укрытии истекает. Система. За этот месяц я изо всех сил покорил 83 бога и демона. Моей нынешней силы достаточно, чтобы сразиться с истинным богом. Комплексная оценка, вероятность победы ниже 5%. Между истинным богом и псевдобогом существует принципиальная разница. Нынешней силы носителя явно недостаточно. Что же делать? Ждать, пока меня найдут. Рекомендуется носителю попытаться установить контакт и покорить истинного бога. В случае успеха сила претерпит качественные изменения. Кто не рискует, тот не пьет шампанского. Хорошо, послушаю тебя. Попробую с самым слабым истинным богом. Покорись мне. Я дарую тебе освобождение. Жалкий смертный. Ты смеешь требовать, чтобы истинный бог склонился? Ха! Даже если эта темница будет изводить меня еще 10 тысяч лет, ты не сможешь мне навредить ни на йоту. Это уже пятый. Ни один не поддался. Эти истинные боги слишком упрямы. Обычные методы не позволяют быстро достичь успеха. Рекомендуется выполнить запасной план. Взращивание божественности. Направить ресурсы на сущность с наивысшим уровнем покорности. Суккуб низшего ранга Лилит. Помочь ей поглотить сущность непокорных заключенных. Принудительно повысить ее ранг. Превратить Лилит в истинного бога. Как именно это сделать? Направить Лилит на поглощение остаточных душ и сил тех богов и демонов, что никогда не покорятся. Используя войну для развития. Собрать силы всех богов, чтобы создать истинного бога, принадлежащего носителю. Тогда носитель также сможет значительно увеличить свою силу. Хорошо, так и сделаем. Вместо того, чтобы тратить впустую. Лучше сосредоточить силы и создать своего человека. Благодарю, господин тюремщик, за вашу милость. Ох, Это сила. Она так прекрасна. Господин, дайте Лилит еще немного. Лилит обязательно станет вашим самым острым клинком. Кто-то идет. Как раз вовремя. Мне не придется тебя искать. Сяало. Месяц не навещал тебя. Передумал. Соглашение. Подпишешь или нет? Боги и демоны уже явились. Мир в хаосе. А ты все еще думаешь о наследстве моих родителей. Наследство. Это так, попутно. Я просто хотел посмотреть, мой дорогой племянник, насколько ты будешь сговорчив. Теперь ясно. Ты все такой же несговорчивый. И что ты собираешься делать? Что делать? Конечно, отправить тебя к моим брату и невестке. Что? Ты еще смеешь убивать здесь? Убивать. А почему бы и нет? Тебе не любопытно? Где я был весь этот месяц? Я получил божественную благодать. Стал избранным богами под началом бога тьмы. Теперь я превосхожу обычных людей. Я человек высшего сорта. Раздавить тебя все равно, что раздавить муравья. Даже если власти узнают, они ничего не смогут мне сделать. Ох, избранный богами. Теперь умри. Что? Как это возможно? Ты... Что тут невозможного? Ты думал, только ты получил силу. Ты... Жертвуя смертью своего прислужника. Наконец-то! Я нашел тебя. Кто ты? Ты убил моего избранного, но не знаешь моего имени. Я — повелитель тьмы, источник всей тьмы. А ты — последняя тюрьма, умирающей вселенной. Бог тьмы. Верно, тюремщик, твой срок подошел к концу.
Теперь преклони колени перед своим повелителем. Пустые угрозы. Разрушить. Всего лишь псевдобок. Я думал, ты сильнее. Ха! Невежда! Это всего лишь моя проекция. Область бездна тьмы. Давай же, покажи мне, насколько ты силен. Хозяин, не спешите. Лилит. Бог тьмы создал эту область, чтобы отрезать нас от внешнего мира и присвоить себе все заслуги. Как только он полностью завершит создание божественной области, и его истинное тело полностью спустится сюда, область временно закроется. Связь с внешним миром сведена к минимуму. Ты имеешь в виду? Дождаться, пока он полностью проявится, а затем молниеносно покончить с ним. Таким образом, мы не потревожим армию богов и демонов снаружи. Иначе, если область разрушится раньше времени, истинный бог будет встревожен. С нынешней силой хозяина он все еще не сможет противостоять. Хорошо. Дождемся его полного проявления. Узри конец тьмы. Погрузись в бездну. Тюремщик, это моя область. Бездна тьмы. Умри. Это ты должен умереть. Дай мне. Разрушить. Как это возможно? Как это возможно? Твоя сила. Ты тоже достиг уровня псевдобога. За такое короткое время. Есть еще много вещей, о которых ты не догадываешься. И что с того, что псевдобог? Когда я странствовал по звездным морям, твои предки еще не были цивилизованы. Сожги мою божественность. Уничтожь ночь. Неисправимый. Все законы возвращаются в небытие. Проклятие! Если бы не раны, полученные в войне богов, разве я проиграл бы тебе? Извини. В этом мире. Нет, если бы. Нет, я не могу так просто пасть. Судья, спаси. Тьма, куда это ты собрался? Твои секреты. Пусть останутся здесь навсегда. Очарование и падение. Заточение души. Суккуб, прочь. Посмотри мне в глаза и сдавайся. Тьма, ты уже очень устал. Хозяин, быстрее. Я его контролирую. Именем тюремщика. Заключить. Клеточная тюрьма. Заточение. Успешное заключение псевдобога бога тьмы. При смерти. Начато отделение и анализ его божественной сущности. Готово. Хорошо, что этот парень всего лишь псевдобог. Поздравляю, Суло. Первая битва выиграна. Лилит. Армия богов и демонов ведь не заметит, верно? Хозяин, благодаря тому, что бог тьмы хотел все забрать себе, используя бездну тьмы как прикрытие, они ничего не заметят. Но это божественное царство нужно обработать. Иначе все равно останутся следы. Используй силу очарования, чтобы исказить остаточную информацию этого места. Пусть все восприятия и записи считают это кратковременным энергетическим возмущением. Лилит, ты отлично справилась. Помогать хозяину – это величайшая честь для Лилит. Хозяин, посмотрите. Лилит совершила такой большой подвиг. Может быть, мне полагается особая награда. Чего ты хочешь? Я хочу хозяина. Тебя. Лилит, что ты сказала? Хозяин, позвольте Лилит служить вам. Лилит, не забывай, кто ты. Я просто не могу перестать любить вас. Я рисковала жизнью ради вас. Просто хотела стать самой особенной для вас. Разве это неправильно? Прекрати свои уловки. Твои заслуги. У меня будут свои награды. Но не такие. Ну вот. Хозяин, вы совсем не понимаете намеков. Ладно, ладно. И к делу. Хозяин, раз уж вы смогли заточить бога тьмы, почему бы не попробовать? Покорить его. Какой смысл покорять умирающего псевдобога? Смысл в чем? Хозяин, вы можете сделать его своим тайным агентом.
Он будет собирать для нас информацию об армии богов и демонов. В критический момент это может дать неожиданный эффект. Я понял. Ты возвращайся. Продолжай усваивать полученную силу. Да, мой хозяин. Лилит всегда готова к вашему призыву. Лилит все-таки суккуб. Ее природа неизменна. Соблазн и расчет в ее крови. Однако, это предложение не лишено смысла. Дядя, наши счеты улажены. Хотя этот кризис именовал, последователей богов и демонов становится все больше. Сеть веры постоянно совершенствуется. Рано или поздно они найдут меня. Нужно стать еще сильнее. Бог тьмы. Бог тьмы, подчинись мне. Это твой последний шанс. Признаю, я действительно недооценил тебя. Если бы я не пытался схватить тебя в одиночку, я бы не потерпел такого сокрушительного поражения. У нас на голубой звезде есть поговорка. Слабость и невежество – не помеха выживанию. Помеха – высокомерии. Теперь я адресую эти слова тебе. Ха, тюремщик, ты и вправду думаешь, что победил? Что это значит? Эта дурочка Лилит думала, что, заблокировав боевые колебания, она обезопасила нас. Но внезапное померкновение моего божественного статуса само по себе является самым четким сигналом. Армия сможет по нему определить примерное местоположение. Как ты думаешь, как долго ты еще сможешь скрываться? Пусть приходят. Что? Я сказал, пусть приходят. Как раз вовремя. Мне тоже нужно больше пищи. Ха-ха-ха-ха. Вот это удача. Настоящая удача. Эта планета — голубая звезда. Просто сокровищница веры. Миллиарды разумных существ. Их вера столь чиста, высшего порядка. Используя здешних смертных, мы сможем укрепить свою божественность и достичь уровня истинного Бога. Верно. Возможно, и сам судья сможет подняться на новую ступень. И тогда наш статус среди богов и демонов значительно возрастет. Однако, на этих восточных землях ситуация оставляет желать лучшего. Распространение нашей веры встречает мощное сопротивление. Упрямые смертные. У них, похоже, выстроена уникальная система порядка, в которую крайне сложно проникнуть. Похоже, придется дать им лично ощутить божественное возмездие. Ядерное оружие, которым владеет эта цивилизация, обладает высоким энергетическим уровнем и представляет для нас определенную угрозу. В случае его применения, оно уничтожит потенциальных верующих на огромных территориях. Сбор веры значительно сократится. Если бы не раны, полученные в прошлой войне богов, и наша сила не была бы восстановлена даже на 10-ю часть, стали бы мы обращать внимание на игрушки примитивной цивилизации. Что? Божественный статус бога тьмы померк. Не может быть. Он пал. Что за суета? Почему аура бога тьмы так резко ослабела? Докладываю вам, судья. Божественный статус бога тьмы только что внезапно померк. Предположительно, пал. Сила бога тьмы не шуточна. Это наверняка дело рук носителя тюрьмы богов и демонов. Используйте астролябию всех миров. Определите последние координаты исчезновения бога тьмы. Господин, координаты определены. На территории страны дракона. Страна дракона. Отлично. Души на этой земле обладают высочайшим качеством. Но они отвергают нашу славу. Раз носитель тюрьмы может скрываться здесь, то это убьет двух зайцев одним выстрелом. Приказываю флоту изменить курс. Цель – страна дракона. Даруйте божественную милость. Или обрушьте божественное наказание. И полностью покорите их. Эти миллиарды высококачественных душ для веры не должны быть потеряны. Слушаюсь. Доклад. Обнаружено крупномасштабное маневрирование неизвестной группировки флота на околоземной орбите. Их цель – наша страна дракона. Предполагается, что через 10 минут они войдут во внешнюю зону нашего воздушного пространства. Великий старейшина, враг пришел. Что нам делать? Господа, сейчас.
Настало время нам сделать выбор. Сражаться. Великий старейшина, тогда будем сражаться. Даже если они боги. Мы выбьем им несколько зубов. Дети страны дракона не умеют стоять на коленях. Ну и что? Что они боги? У нас есть Дунфен-экспресс со скоростью 40 махов. И истина, способная сравнять все с землей. Перед 40 махами истины. Даже если это боги, мы готовы с ними столкнуться. Великий старейшина. Генерал, вам стоит взглянуть на это. Международное мнение взорвалось. Действия страны дракона полностью разгневали богов. Они принесут гибель всему человечеству. Это крайне безответственная провокация. Все кончено. Все пропало. Мы должны молить богов о прощении, а не злить их. Высокомерие. Как смеют смертные противостоять богам? Страна дракона сама себя губит. Эти бесхребетные трусы присмыкаются перед так называемыми богами, виляя хвостом и выпрашивая милости. Но здесь они насмехаются над нами за то, что мы осмелились обнажить меч. Как жалко и отвратительно. Они давно забыли, что такое достоинство. Они лишь влачат жалкое существование под пятой сильных. Но хребет моей страны дракона никогда не склонялись. Господа генералы, нашему народу нужна уверенность. Нашей армии нужна победа. Сила индустриального Ктулху. Разве не для этого момента она и создавалась? Для друзей у нас есть хорошее вино, а для врагов — ружья. Раз уже не посмели вторгнуться на территорию страны дракона, то мы с этими так называемыми богами схлестнемся и посмотрим, что сильнее, наша истина или их божественное тело крепче. Огонь! Мой бог. Страна дракона запустила сотни ракет. Они летят прямо на нас. Неужели они действительно осмелились сопротивляться? Невежественные смертные. Их оружие — всего лишь детские игрушки. Судья, предоставьте это мне. Предсмертные судороги букашек. Смертные, почувствуйте силу богов. Смотрите, в небе. Почему в небе появилось еще одно солнце? Что это? Что, черт возьми, происходит? Эти энергетические колебания. Армия богов и демонов выступила. Кто с ними сражается? Ха-ха-ха-ха. И это весь ваш удар, смертные. Даже пощекотать меня не можете. Докладываю. Первая волна ракетной атаки была перехвачена одним существом. Неужели это сила Бога? Наш противник. Настолько ужасающее существо? Не паникуйте. Это всего лишь закуска. Настоящее секретное оружие. Еще впереди. Все еще не сдаетесь. Это скорость. Плохо. Держите его. Уходим. Как это возможно? Оружие этих смертных обладает такой мощью. Всем отступать. Немедленно покинуть околоземную орбиту. Победа! Мы победили. Молодцы. Пусть эти так называемые боги знают, что с нами шутки плохи. Эта атака потребовала значительных запасов нашего стратегического арсенала. Если они вернутся... Генерал, чего бояться? Мы — индустриальный Ктулху. Как только наши производственные линии заработают на полную мощность, этого будет достаточно, чтобы напугать любого врага.
Резервы. Восполним очень быстро. Проклятие. Если бы наши лучшие корабли не погибли в войне богов, эта примитивная цивилизация не посмела бы так наглеть. Судья, для вас, как для истинного бога, это оружие не представляет серьезной угрозы. Почему вы не раздавите это сами? Мне необходимо сохранить силы. Для главной цели. Носитель тюрьмы. Носитель тюрьмы. Владыка, вы не слишком ли высоко о нем думаете? Верно. Этот носитель тюрьмы до сих пор прячется по углам и не смеет показаться. Ему не тягаться с вами, господин. Вы считаете, что тот, кого вселенская воля избрала вместилищем тюрьмы, и смог уничтожить бога тьмы, не может быть так прост? Владыка, если он будет и дальше прятаться в стране дракона и продолжать проявлять силу, что нам тогда делать? Лобовое столкновение. Слишком большие потери. Цена будет слишком высока. Сейчас. Меняем стратегию. Стратегию? Эта планета далеко не едина. Пусть уже покоренные народы и люди. Идите разбираться со страной дракона. А мы просто пожнем плоды. Ваша мудрость поражает, господин. Оказывается, страна дракона сражается с флотом богов и демонов. И даже отбросила их. Хозяин, вероятно, армия богов и демонов определила ваше местоположение в стране дракона и хочет вас схватить. Но ваша страна действительно удивительна. Столкнувшись с могучей армией богов и демонов, они не только не сдались, но и осмелились атаковать первыми. Это великая страна. Страна, в которой я нахожусь, действительно великая. Хотя, в этой стране есть и такие подонки, как мой дядя. Но это не может отрицать ее величие и стойкость. Лилит, если флот богов и демонов способен пересекать звездное пространство, их уровень технологий и силы явно выше. Почему они боятся ядерного оружия? Хозяин, в войне богов они понесли слишком тяжелые потери. Почти все их высококлассные боевые корабли были уничтожены. Те, что сейчас, вероятно, собраны ими наспех. Это авангардный флот, ориентированный на скорость. Но в плане атаки и защиты они сильно уступают. Вот как. Но, хозяин, вы должны быть очень осторожны. Основные силы армии богов и демонов будут как минимум в сотни раз мощнее. К тому времени все оружие страны дракона будет для них совершенно бесполезно. Лилит, если мы с тобой оба достигнем уровня истинного бога, сможем ли мы справиться с основными силами армии богов и демонов? Боюсь, что нет, хозяин. Хозяин, в основных силах армии богов и демонов непременно будет король богов. Это воплощение правил, далеко превосходящее истинных богов. Причина, по которой они еще не пришли, в том, что на поле битвы богов и демонов еще остались остаточные силы верной вселенской воли, которые нужно уничтожить. Король богов, значит. Как только король богов спустится на голубую звезду, это будет конец для хозяина и гибель этой планеты. Возможно, я могу попробовать сотрудничать со страной дракона, передать стране некоторые методы культивации, которые я получил от богов и демонов. Хозяин, это действительно хорошая идея. Объединив силы целой цивилизации, возможно, удастся сотворить чудо. Но даже если у них будут техники, у них не будет достаточно времени для культивации. Кто сказал, что нет? Хозяин имеет в виду. Лилит, тебя пытали в тюрьме сотни, а то и тысячи лет. Для меня это всего лишь несколько лет. Если позволить перспективным людям из страны дракона тренироваться в тюрьме, разве это не сработает? Хозяин, вы такой умный. Но вы ни в коем случае не должны покидать это место сейчас. Иначе вас точно выследят. Когда истинный бог спустится, мы вдвоем, боюсь, не сможем его одолеть. Что же тогда делать? Если я позвоню в отдел национальной безопасности отсюда, они просто посчитают меня сумасшедшим или ловушкой богов и демонов. Хозяин, я помню, что в тюрьме сидит один довольно особенный парень. Странник пустоты. Он обладает способностью избегать слежки. Если вы сможете получить эту способность от него, возможно, вы сможете ненадолго выйти наружу. Странник пустоты. Хорошо. Я его покорю. Капитан, мы действительно собираемся воевать со страной дракона. Они только что отбили флот богов и демонов. Чего бояться? На этот раз. Мы действуем не в одиночку. А это объединенный флот из десятков стран. Кто виноват?
что страна дракона не понимает намеков. Они осмелились ослушаться даже воли богов. Это самоизоляция от человеческой цивилизации. Смотрите. Наши союзники тоже прибыли. Странник пустоты, покорись мне, и я дарую тебе относительную свободу. Тюремщик, твоей силы недостаточно, чтобы заставить меня склониться. Это пустота. И есть мое владение. Ты не сможешь меня поймать. Хозяин, есть новая чрезвычайная ситуация. Мы с тобой потом разберемся. Последние новости. Многонациональный флот, возглавляемый страной Орла, приблизился к внешним границам территориальных вод страны Дракона. В то же время, во многих регионах страны Дракона вспыхнули массовые беспорядки. Множество избранных богами и верующих штурмуют государственные учреждения и транспортные узлы, требуя от страны Дракона прекратить сопротивление и обратиться к богам. Эти бесхребетные твари, вместо того, чтобы объединиться против внешнего врага, они пособничают ему, помогая богам и демонам вредить человечеству. Хозяин, это и есть слабость человеческой натуры. Страх, жадность, слепое стремление к власти. Всего этого достаточно, чтобы они предали свою расу и страну. Боги и демоны лучше всего умеют использовать это. Нельзя больше ждать. Нужно как можно скорее получить возможность выйти. У меня нет времени на тебя. Покорись. Или я дам тебе почувствовать, что такое истинная пустота и забвение. Стой! Прекрати! Я покоряюсь. Великий старейшина, генералы, флот коалиции приближается к нашим территориальным водам. Представитель страны Орла открыто угрожает. Если мы немедленно и безоговорочно не примем Божье наставление, они рассмотрят возможность применения крайних мер. Кроме того, беспорядки в стране продолжают нарастать. Избранные богами очень сильны. Любой из них может легко разгромить наш отряд из сотен человек. Они вовлекают множество обманутых граждан, которые штурмуют важные объекты по всей стране. Эти ублюдки. Мы должны найти способ справиться с избранными богами. Обычные войска несут слишком большие потери в борьбе с ними. В конце концов, они всего лишь смертные. Внутренние распри, подозрения, подчинение силе. Таких цивилизаций мы покорили бесчисленное множество. Они осмеливаются противостоять величественной божественной силе. Не по силам. Хе-хе, пусть они перебьют друг друга. Приятно смотреть. Семена веры уже посеяны на территории страны Дракона, хотя еще не набрали силу. Но этого достаточно, чтобы доставить им массу проблем. Когда они достаточно истощат себя изнутри, тогда и настанет наш черед действовать. Мы. Успешно покорен странник пустоты. Носитель получает способность. Хождение в пустоте. Поздравляю, хозяин. Теперь можно выходить наружу. Лилит, я собираюсь открыть тебе доступ к еще нескольким клеткам. Это поможет тебе поглощать первородную сущность. Сколько тебе еще потребуется времени, чтобы стать истинным богом? Не беспокойтесь, хозяин. С этими питательными веществами. Лилит очень быстро. Очень быстро. Я вас не разочарую. Хорошо. Хождение в пустоте. Активация. Почему здесь такой хаос? По сравнению с этим, психиатрическая больница стала убежищем. Похоже, это снова проделки избранных богами. Разбейте эти гнезда богохульников. Пусть божественная слава снизойдет на это место. Вы думаете, ваше оружие может меня ранить? Покоритесь, и я пощажу вас. Иначе вас ждет кара богов. Покоритесь, покоритесь. Вас ждет кара богов. Что вы делаете? Вы разрушаете наш дом, нашу страну. Вы позорите наших предков. Ты ищешь смерти. Ты получил силу, чтобы использовать ее так, издеваться над слабыми. Какое тебе дело? Проваливай, иначе я раздавлю и тебя. Это лишь доказывает, что Бог, которому ты поклоняешься, зло, а ты, мразь, пособник зла. Умри.
пособники богов-тиранов, будут уничтожены, как этот. Один из моих избранных богами убит. Связь веры прервана. Это носитель тюрьмы. Он вмешался. Определить местоположение. Подождите, сигнал исчез. Как он мог так полностью заблокировать? Черт, он сбежал. Видите, это сила, дарованная богами. Смертные, на колени. Твой бог разве не учил тебя благоговеть перед жизнью? Ты. Еще один. Он снова появился. Судья, позвольте мне спуститься. Я вытащу его и сожгу дотла. Он действует скрытно, решительно, будто намеренно устраняет наших лазутчиков. Не спеши. Раз он осмелился выйти и специально нападает на избранных богами, значит, ему не безразлична эта страна. Ему не безразличны эти люди. Судья, вы имеете в виду? Подождем еще немного. У меня есть способ, как заставить его выйти. Генералы, великий старейшина, посмотрите на это. Это он. Тот, кто повсюду убивает избранных богами. Он — надежда нашей страны дракона. Мы должны найти его. Доклад. Наше подчиненное агентство по особым делам. Только что получили зашифрованное сообщение. Собеседник представился. Это тот самый человек с видео. Он хочет встретиться с высшим руководством. Встреча. Не может ли это быть заговором богов и демонов? Пытаются таким образом определить местоположение нашего командного центра. Великий старейшина, позвольте мне пойти. Правда это или нет? Это крайне важная возможность. Я готов взять на себя все риски. Одобряю. Лэн Фэн, действуй осторожно. Есть. Товарищ Су, я от имени страны дракона. Благодарю вас за вашу предыдущую помощь. Вы уничтожили множество опорных пунктов, избранных богами на нашей территории. Не стоит меня благодарить. Это я должен благодарить вас. За то, что вы остановили флот богов и демонов. Почему? Позже вы узнаете. Сейчас. Я надеюсь на сотрудничество со страной. Как сотрудничать? Отберите сильных телом и стойких духом воинов. Я сделаю их существами, не уступающими избранным богами. Не уступающими избранным богами. Кроме того, вот некоторые материалы по технологиям богов и демонов позволят стране дракона совершить качественный прорыв. У меня не так много времени. Завтра в это же время я снова буду здесь. Как вы думаете, насколько его словам можно доверять? Великий старейшина, уважаемые генералы, эти материалы слишком ценны. Энергия, материалы, двигательные технологии. Многие теории полностью переворачивают наши нынешние представления. Если мы сможем их освоить, наши технологии совершат качественный скачок. Великий старейшина. Я лично видел его в действии. Его сила неизмерима. К тому же, он постоянно уничтожает избранных богами. Его позиция должна быть надежной. Сейчас нам нужна именно такая сила для борьбы с избранными богами. Риск и возможности идут рука об руку. Я думаю, стоит попробовать. Хорошо, тогда сотрудничаем. Лэн Фэн, передай приказ. Со всей армии, из всех спецподразделений, отобрать всех королей-солдат. Сбор должен быть завершен в течение 1 дня. Есть. Товарищи, вы — элита страны дракона. Сегодня вы примете участие в сверхсекретной миссии. От этого зависит будущее страны. Что бы ни случилось, сохраняйте спокойствие, беспрекословное подчинение. По вашему запросу 1200 элитных бойцов. Все на месте. Хорошо. Скажи им, расслабьтесь и не сопротивляйтесь. Они. Не волнуйтесь, с ними все будет в порядке. Дайте мне немного времени, и они обретут силу, способную противостоять избранным богами. Воины страны дракона, добро пожаловать в мои владения. Здесь течение времени отличается от внешнего мира. У вас будет достаточно времени, чтобы освоить методы, которые я предоставлю. Процесс будет монотонным.
даже болезненным. Но помните, каждая крупица вашей силы делает страну дракона безопаснее. Я — бог элементов, по приказу тюремщика. Я отвечаю за ваше обучение. Ребята, готовы к полному преображению? Господа, вы это видите? Страна дракона с такими скудными силами осмеливается противостоять нам. Главнокомандующий. Похоже, их напугали боги. Они впали в отчаяние. Всего 3 флотилии. Перед стальным потоком нашего объединенного флота. Подобны пыли. Эта битва будет сокрушительной. Богохульники будут очищены. Главнокомандующий, приказывайте. Передайте приказ всем подразделениям начать массированную атаку. Используйте ракеты, чтобы стереть флот страны дракона с морских карт. Во славу богов. Дамы и господа, пришло время насладиться зрелищем. Эти несколько жалких кораблей страны дракона перед нашим непобедимым объединенным флотом будут раздавлены в пыль. Доклад. Флот многонациональных сил начал массированную ракетную атаку на наш флот. Избранные богами внутри страны одновременно подняли массовые беспорядки, атакуя ключевые объекты. Флот богов и демонов в космосе снова приближается к атмосфере. Что? Кроме того, страна Орла предупредила, если мы применим ядерное оружие против коалиции, они начнут ядерный контрудар и нанесут хирургический удар по стране дракона. Главы многих стран прислали экстренные сообщения, призывая нас признать реальность и сдаться. Это уже слишком. Со всех сторон враги. Мы в окружении. Они хотят нас уничтожить. Будем сражаться. Земли предков должны быть защищены до последней капли крови. Ни пяди земли не отдадим. Наша страна дракона никогда не сдастся. Доклад. Командующий. Флот страны дракона стреляет с невероятной точностью. Наши 13 кораблей уже потоплены. Потери огромны. Что? А их потери? Их потери равны нулю. Все наши ракеты были перехвачены неизвестным энергетическим щитом и системой точечной обороны. Черт возьми! Отправить избранных богами. Пусть высадятся на их корабли и вступят в абордажный бой. С этим они не справятся. Есть. Огонь! Не дайте им подняться на борт. Оружие смертных. Как смеете вы осквернять божественную мощь? Почувствуйте силу богов. Встаньте на колени и молите о пощаде. Тогда я оставлю ваше тело целыми. Так дальше не пойдет. Наши бойцы не смогут сдержать избранных богами. Ланфан, где те элитные солдаты, которых забрал товарищ Суло? Где они? Я уже сообщил ему. Он обязательно придет. Последние новости с фронта. Наши избранные богами и непобедимая армада сокрушает морские силы страны дракона. Победа уже близка. На этот раз противник страны дракона — весь мир. Их сопротивление бесполезно. Перед лицом избранных богами они бессильны. Дамы и господа, сегодня знаменательный день. Сегодня мы покорим эту непокорную страну дракона. Это будет величайшая победа в истории. Наша армия вновь ступит на землю страны дракона. Это великая победа цивилизации. Их упрямство принесет лишь разрушение. Ха, как раз вовремя.
Кто вы? Вы обладаете силой богов. Почему же помогаете? Наша сила не от ваших богов. Умрите. Я так и знал, что он придет. Отлично. Эти короли войны действительно стали такими сильными. Кто же этот товарищ Суло? Согласно всем данным, которые мы смогли найти, родители Суло погибли. Он находился под опекой своего дяди, Суминды. Несколько лет назад его отправили в психиатрическую больницу из-за психического заболевания, где он находится до сих пор. Все его имущество было присвоено дядей. Социальные связи просты, он практически изолирован от внешнего мира. Психиатрическая больница. Такой человек обладает такими удивительными способностями. Возможно. Именно это и делает его необычным. Последние новости с фронта. Наши короли войны начали контратаку и продвигаются к штабу Объединенного флота. Боже мой, они не люди. Бегите. Мы не сможем их победить. Покинуть корабль. Приготовиться к эвакуации. Как это возможно? Как у них может быть столько людей, сильнее избранных богами? Это невозможно. Неужели? Страна дракона тоже получила благословение богов. Не волнуйтесь. У нас еще есть козырь в рукаве. У нас есть настоящие боги. Боги накажут их. Докладываю. Объединенный флот на морском театре военных действий начал отступать. Наши войска полностью перехватили инициативу. Отлично. Наконец-то мы можем вздохнуть свободно. Но беспорядки избранных богами в некоторых городах страны продолжаются. Великий старейшина. Наши отряды элитных бойцов, отправленные в разные регионы, уже начали действовать. Разбейте это. Пусть божественный свет снизойдет сюда. ваше представление окончено. Откуда у страны дракона столько людей, сравнимых с избранными богами? Всего за несколько дней. Кто же еще? Конечно, это проделки того носителя-тюремщика. Судья. Если так будет продолжаться, этого носителя-тюремщика никто не сможет остановить. Мы должны. Пойдем. Мы заставим его выйти. На этот раз он обязательно появится. Судья, наконец-то вы приняли решение. Огненный демон, ты слишком торопишься. У судьи уже есть план. Да-да-да, конечно, судья лучше знает. Господин, подождите меня. Мы сделали это. Мы выстояли. Докладываю в штаб. Все вражеские корабли в акватории Восточно-Китайского моря уничтожены. Это море наших предков. Мы его отстояли. Победа. Да здравствует страна дракона. Великий старейшина, мы сделали это. Несмотря на численное превосходство врага, мы полностью уничтожили нападавших. Эта битва показала мощь нашей страны и нашей армии. Это победа, которая войдет в историю. Друзья, сейчас не время праздновать. Флот богов и демонов в небе по-прежнему представляет угрозу. Мы должны сохранять максимальную боеготовность. Лэн Фэн прав. Победа радует, но сильный враг все еще здесь. Передайте приказ всем подразделениям. Не расслабляться, немедленно перейти к следующему этапу оборонительных действий. Когда вы потворствовали тиранам и уничтожали своих соотечественников, вы думали о сегодняшнем дне. Сейчас. Пришло время заплатить за ваши грехи. Вы – богохульники. Боги не простят вас. Эти букашки все еще празднуют свою победу. Как смешно. Пришло время показать им, что такое истинная сила. Начнем. Что это?
Какая ужасающая энергия. Что происходит? Почему небо стало золотым? Этот золотой купол. Он накрыл весь город. Я задыхаюсь. Будто что-то давит на меня. Носитель клеточной тюрьмы. Я знаю, что ты в стране дракона. И я знаю, что тебе не безразличны люди и вещи на этой земле. Теперь я даю тебе час, чтобы показаться. Иначе я активирую страну судьи. И все жители этого города погибнут из-за тебя. Плохо дело. В столице ведь десятки миллионов соотечественников. Эти так называемые боги. Они шантажируют жизнями невинных людей. Просто подло. Кто этот носитель клеточной тюрьмы? О котором он говорит. Никогда о нем не слышал. Подождите, неужели речь о Суло? Неудивительно, что Суло раньше говорил, что мы должны поблагодарить его за то, что он остановил флот богов и демонов. Великий старейшина. Что теперь делать? Они над столицей. Цель слишком мала и подвижна. Ядерное оружие тоже нельзя использовать. Немедленно свяжитесь с товарищем Суло. Скажите ему, что позиция страны дракона — это не жертвовать кем-либо ради безопасности. Мы надеемся сражаться с ним плечом к плечу, вместе противостоять кризису. Раз он потомок Яньхуана, страна никогда не откажется от него. Понял. Я немедленно свяжусь. Эти парни еще и называют себя богами, а сами совершают такие подлые угрозы. Товарищ Суло, вы видели ситуацию в столице? Видел. Жизни десятков миллионов людей. Действительно, масштабный ход. Великий старейшина просил меня передать вам, что позиция страны дракона — это не жертвовать кем-либо. Страна надеется сражаться с вами плечом к плечу, вместе противостоять. Вы тоже потомок Яньхуана. Мы никогда не откажемся от вас. Передайте великому старейшине, что это внимание. Я принял. Этим делом займусь я. Лилит, сколько тебе еще нужно? Хозяин, я уже уперлась в потолок. Нужно еще совсем. Чуть-чуть времени. Полчаса хватит. Полчаса. Да как же так? Если только. Хозяин подарит Лилит поцелуй в награду. Тогда Лилит точно сможет. Лилит, ты что, опять забыла свое место? Я же просто маленькая суккуб, которая хочет, чтобы хозяин ее любил. Ладно, если я тебя поцелую, ты действительно сможешь. Не верите? Давайте поклянемся на мизинчиках. Где ты этому научилась? Я согласен. Спасибо, хозяин. Хозяин, если вы стесняетесь, можете закрыть глаза. Кто стесняется? Я же хозяин. Как я могу поддаться своей суккуб? Теперь можно. Конечно, можно. Смотрите, Лилит прямо сейчас прорвется для хозяина. Контрактная суккуб Лилит успешно повысила свой ранг до истинного бога. Носитель получил обратную связь. Получена сила истинного бога. Сила истинного бога. Вот это и есть сила уровня истинного бога. Действительно, это небо и земля по сравнению с тем, что было раньше. Система. Как я сейчас по сравнению с судьей? Общая оценка. Вероятность победы 65%. Носитель только что вошел в ранг истинного бога. Состояние нестабильно, но обладает особыми полномочиями тюремщика богов и демонов всех миров. Способен подавлять равных. Понятно. Хи-хи. Хозяин, Лилит молодец, да? Лилит, ты давно прорвалась. Не так ли? Хозяин, не сердись, пожалуйста. Если бы Лилит так не поступила, как бы она получила первый поцелуй хозяина? Лилит, твоя сила сейчас превосходит мою. Ты не хочешь убить меня, освободиться и вернуть себе свободу. Хозяин, раньше у Лилит действительно были такие мысли. А сейчас? А сейчас? Лилит ни за что. Лилит всегда будет маленьким суккубом хозяина. Почему? С хозяином у меня есть будущее. Подумайте только. Вселенная так огромна. И именно вас выбрали носителем тюрьмы. Насколько же это особенный случай? Это 1 на миллион. Нет, на миллиард. На миллиарды миллиардов. Если бы не хозяин, как бы Лилит могла так быстро увеличить свою силу? Поэтому Лилит и хочет быть самым близким человеком для хозяина. И служить ему вечно. Пошли.
Встретимся с этим богом-судьей. Хозяин, я только что повысила свой ранг. Возможно, смогу лишь сразиться с ним на равных. Не бойся, я тоже здесь. Барахтание букашек. Здесь вы не посмеете использовать ядерное оружие. Судья, неужели носитель тюрьмы действительно выйдет? Обязательно. Иначе он бы не сделал так много для этой страны. За эти дни я немного узнал об этой цивилизации, называемой страной дракона. Довольно интересно. Стойкие и сплоченные, непокорные. Жаль, что не желают обратиться в нашу веру. Даже самая великая цивилизация, если не покориться, в конечном итоге останется лишь разрушение. Доклад. 8-я волна ракетной атаки перехвачена. Невозможно нанести эффективный урон цели. Черт возьми, если бы не над столицей, я бы разнес их к чертям с помощью Цу Сиацзе. Лэн Фэн. Товарищ Суло ответил. С ним уже связались. Он сказал: «Предоставьте это мне». Шокирующие новости. Бог лично прибыл в столицу страны дракона. Он разыскивает некую таинственную личность. Тот, кого сам Бог преследует, несомненно, является отъявленным злодеем. Страна дракона, укрывая этого человека, выступает против всего человечества. Вот что бывает за неповиновение воле богов. Похоже, конец страны дракона близок. Ты все еще не выйдешь. Голова так болит. Так плохо. Я задыхаюсь. Проклятые боги, неужели никто не остановит их? Это он. Он пришел. Он пришел. Судья. Это он. Наконец-то ты вышел. Тюремщик. Это товарищ Суло. Он пришел. Теперь все зависит от него. Мы полностью доверяем ему. В этот момент единственное, что мы можем сделать, это верить. Это тот, кого ищут боги. Выглядит ничем не примечательно. Раз он заставил богов так суетиться. Этот человек определенно необычен. Неважно, кто он. Я знаю только одно. Сегодня он умрет. Никто не может противостоять богам. Тюремщик, мы наконец-то встретились. Вам, должно быть, было нелегко. Вы не пожалели миллионов жизней в заложниках. Пересекли Звездное море, чтобы найти меня. Зачем с ним болтать? Просто схватите его. Ты сам сдашься. Или этот бог лично схватит тебя. Я тоже хотел бы испытать силу истинного бога. Но сражаться здесь неизбежно навредит невинным. Осмелишься ли ты сразиться со мной за пределами небес? Как пожелаешь. Пусть небо станет твоей могилой. Тюремщик, как тебе это поле битвы? Достаточно ли оно величественно, чтобы стать твоей могилой? Мне вот интересно, почему ты так стараешься спасти богов и демонов, заточенных внутри меня? Для этой вселенной. Некоторые демоны. Для вас, богов. Разве это не идеально? Зачем их спасать? Равновесие вселенной. Разве такой смертный, как ты, способен его постичь? Борьба богов и демонов – это внутренний конфликт. А твоя тюрьма – это внешние оковы. Разрушить тюрьму, освободить узников, восстановить порядок – вот наша главная цель. Господин президент. Местоположение бога установлено. Быстрее. Транслируйте это в прямом эфире. Пусть весь мир увидит, насколько могущественны боги. И как этот человек из страны дракона, бросивший вызов богу и не знающий страха смерти, умрет ужасной смертью. Есть. Господин президент. Уважаемые зрители, срочные новости. Что мы видим? Этот богохульник из страны дракона осмелился противостоять великому богу. Посмотрите на его ничтожную фигуру. Это просто самонадеянность. Давайте подождем и посмотрим, как он будет превращен в космическую пыль гневом богов. Вау, круто. Это и есть бог. Этот сумасшедший из страны дракона обречен. Невероятный поединок. Богохульник вот-вот примет божественное наказание. Смотрите. Вот что бывает.
с теми, кто идет против богов. История запомнит этот момент. Докладываю. Страна Орла запустила глобальную трансляцию. На экране товарищ Суло противостоит судье в космосе. Великий старейшина, мы тоже будем транслировать. Синхронно переключите сигнал. Задействуйте все официальные и частные каналы. Почему? Если товарищ Су победит, он лично разорвет так называемое божественное величие. Это напрямую пробудит всех жителей Голубой Звезды, кто еще ослеплен. А если товарищ Су проиграет? Товарищ Су не проиграет. Я твердо верю. Хорошо сказано. Даже если товарищ Суло проиграет, мы, страна дракона, будем сражаться до конца. Транслируйте. Пусть народ увидит нашу решимость. Транслируйте. Независимо от победы или поражения. Хребет страны дракона не должен согнуться. Это тот самый герой. Тот, кто наказал избранного богами. Я так и знал. Он необычный человек. Он великий герой нашей страны дракона. Герой. Герой. Вперед. Герой. Вперед. Герой. Вперед. Вперед! Тюремщик насладился своим последним выступлением. Ха-ха-ха. Теперь то тебе не сбежать. Судья просчитал все наперед. Сеть уже сомкнулась. Бежать. И зачем мне бежать? Моя цель как раз в том, чтобы накрыть вас всех сразу. Сам напросился. Я не какой-то слабак вроде бога тьмы. Как ты смеешь меня недооценивать? Разбей. Мое божественное тело. Истинный Бог. Не может быть. Это невозможно. У тебя и правда мощь уровня истинного бога. Многое, что тебе и не снилось. Их еще много. Неплохо. Как глубоко ты скрывался. Жаль, только что достиг истинного бога. Твое состояние нестабильно. Сегодня тебе все равно не избежать смерти. Кто же этот человек? Смертное тело. Почему он может сравниться с богами? Неужели это действительно под силу человеку? Всего лишь предсмертные судороги. Насколько бы он ни был силен, неужели он действительно сможет в одиночку противостоять божественной мощи? Посмотрите, он в конце концов заплатит за свою дерзость. Молодец. Ты прославил нашу страну дракона. Он действительно это сделал. Отчаянное сопротивление. Посмотрим, как долго ты продержишься. Когда твоя божественная сила иссякнет, тогда и наступит твой конец. Тюремщик, прими окончательное решение. Судья. Такие опасные приемы. Нельзя использовать просто так, милый. Сейчас. Что? Лилит. Ты посмела напасть на судью. Что? Отлично сработано. Этот удар товарища Су был просто великолепен. Я так и знал. Он точно справится. Лилит, ты посмела предать нас и перейти на его сторону. Хиси. Я бы сказала, это переход от тьмы к свету. Следуя за хозяином. Есть будущее, не так ли? Очарование и падение. Удар по душе. Лилит
тоже стала истинным богом. Судья, берегитесь. Судья, твой приговор настал. Судья, Нет, бегите. Хочешь сбежать? Слишком поздно. Лилит, не уничтожай эти боевые корабли. Они все сокровища. Хорошо. Хозяин, смотрите на Лилит. Как это возможно? Как это возможно? Бог. Как Бог может быть убит человеком? Мы. С чем же мы связались? Страна дракона. У страны дракона появился богоубийца. Все кончено. Нашей Сакуе конец. Мой бог, это невозможно. О, как бог мог пасть? Существо, которому мы так преданно поклонялись, было убито. Мой мир полностью рухнул. Чему мы поклонялись раньше? Что же это за так называемые боги? Что это такое? Мы победили. Мы победили. Товарищ Суло убил Бога. Отлично. хорошо. Эта битва возвысит нашу нацию, укрепит дух нашего народа. Товарищ Суло, душа нашей страны дракона. Герой. Он — хранитель нашей страны дракона. Герой. Да здравствует. Боже, прибыли боевые корабли богов. Так много. Неужели они пришли нас атаковать? Ты забыл. Богов убил маршал Су. Маршал Су? Кто такой маршал Су? Это герой, который убил Бога. Это наше уважительное обращение к нему. Тогда что это за боевые корабли? Смотри. Это маршал Су. Я понял. Все эти боевые корабли захвачены маршалом Су. Потрясающе. Великий старейшина, эти боевые корабли. Я передаю их вам. Товарищ Суло, я от имени страны и народа благодарю тебя. Ты не только герой страны, но и гордость всего человечества. Но, великий старейшина, это еще не конец. В будущем придут еще более могущественные боги и демоны. Что? Эти боги и демоны, они идут за мной. Точнее говоря, за клеточной тюрьмой внутри меня. Я не хочу приносить бедствие стране дракона. Если великий старейшина беспокоится, я могу улететь на боевом корабле. Клеточная тюрьма. Что все это значит? Великий старейшина, дело в том, что внутри меня есть клеточная тюрьма, где заключены бесчисленные боги и демоны. Вот оно как. Это дело касается не только тебя одного. Великий старейшина имеет в виду, Что раз ты гражданин страны дракона, то страна дракона должна тебя защищать. Более того, боги и демоны внутри тебя связаны с покоем Вселенной. Борьба с армией богов и демонов — это борьба за выживание всех живых существ. Позволь нашей стране дракона стать спасителем Вселенной. великий старейшина. В этом деле мы, страна дракона, будем с тобой. Хорошо. Потрясающий поворот. Маршал Су, бог войны страны дракона, совершил подвиг богоубийства и захватил весь флот богов и демонов. Этот внезапно появившийся могущественный воин. Является ли он лидером новой эры? Или потенциальной угрозой? Мы должны пересмотреть. Становится ли маршал Су символом новой эры, превосходящей старых богов? Мы всегда твердо верили, что страна дракона является важной силой в поддержании мира во всем мире. Подвиг маршала Су вызывает восхищение. Мы ожидаем установления более тесных стратегических партнерских отношений со страной дракона и маршалом Су. Теперь ты стал героем, которому поклоняются бесчисленные жители Голубой звезды. Жаль, что некоторые страны все еще упрямы и злословят СМИ. Не обращай на них внимания. Дядя Лэн, следующий план — полет дракона. Я полностью доверяю тебе. Хорошо, положись на меня. Наконец-то. Больше не нужно жить в психиатрической больнице. Хозяин, теперь бог тьмы должен подчиниться. Вы можете оставить отпечаток в его душе и отправить его разведать новости об армии богов и демонов. Хорошо.
Бог тьмы, даю тебе последний шанс. Подчинись мне. Размечтался. Когда судья снизойдет, он разорвет тебя на куски. Судья, ты все еще на него надеешься. Судья – истинный Бог. Вы. Он уже мертв. Только что. Хозяин лично убил его. Этого не может быть. Это посох судьи. Как такое возможно? Теперь ты знаешь, какой хозяин могущественный, да. Судье потребовались 1000 лет, чтобы стать истинным богом. Хозяин превзошел его всего за несколько лет. Следовать за хозяином. Это мудрый выбор. Я готов подчиниться. Отлично. Теперь следуй за мной. Иди, найди основные силы армии богов и демонов, и немедленно докладывай мне об их передвижениях. Слушаюсь, господин тюремщик. Запомни, твоя жизнь и смерть зависят от одной моей мысли. Даже если ты будешь очень далеко. Если посмеешь предать, я смогу лишить тебя жизни. Не посмею. Анье никогда не посмеет предать. Хозяин, теперь у нас есть шпион в армии богов и демонов. Лилит, судя по твоему знанию армии богов и демонов, как скоро прибудут их основные силы? При обычной скорости передвижения. Боюсь, не более чем через год. Год. Времени очень мало. Хозяин, эта планета так прекрасна. Лилит так долго скиталась по космосу. Редко видела такие полные жизни планеты. Да, это наш дом. Но, хозяин, основные силы армии богов и демонов приближаются. Им определенно будет интересна эта планета. Не волнуйся. План «Полет дракона» уже запущен. Сила голубой звезды качественно изменится. План «Полет дракона»? Верно. Это план, который позволит всей стране дракона, и даже всей голубой звезде, преобразиться. Во-первых, мы должны популяризировать базовые методы культивации по всей стране дракона, запустив всеобщую эволюцию. Затем мы отберем самых многообещающих и отправим их в зону ускоренной культивации клеточной тюрьмы. Там они получат в 100 раз больше времени, чем во внешнем мире, для повышения своей силы. В то же время, мы используем захваченные боевые корабли и технологии богов и демонов, чтобы построить группу космических крепостей на околоземной орбите. Таким образом, мы сможем создать многоуровневую систему обороны. Самое главное, мы должны полностью расшифровать технологии богов и демонов, осуществив обратную разработку. Тогда мы сможем строить свои собственные межзвездные боевые корабли. Конечная цель всего плана «Полет дракона» состоит в том, чтобы каждый в стране дракона стал подобен дракону, используя силы всего мира, чтобы противостоять приближающейся армии богов и демонов, лицом к лицу. Вау! Хозяин такой могущественный. Лилит, пошли. Пока голубая звезда строит оборону, мы тоже не должны сидеть сложа руки. Хозяин собирается покорять этих истинных богов. Верно, если они не подчинятся. То Лилит вытянет их силу, чтобы помочь хозяину и мне продвинуться дальше. Пора навести порядок в тюрьме и объединить силы. Сад, мы снова встретились. Подчинись или умри. Я истинный бог. Как я могу склониться перед таким смертным, как ты? Даже если меня заточат на 10 000 лет. Мой дух не сломится. Неисправим. Лилит. Да, хозяин. Узнаешь это? Сад, как и ты, выбрал неподчинение. Божественность Сата. Ты посмел. Я дал ему выбор. Он выбрал уничтожение. Теперь твоя очередь. Покорись. Или станешь следующим осколком божественности. Я покоряюсь. Господин тюремщик, пожалуйста, пощадите меня. Богиня исцеления Этель готова отдать свою божественность и верность. Дзинь! Богиня исцеления Этель успешно покорена.
Носитель получил способность «Источник жизни». Эта способность значительно увеличивает скорость восстановления жизни, исцеляет тяжелые раны и дает союзникам в радиусе действия постоянный эффект восстановления. Похоже, даже эти высокомерные истинные боги испытывают страх перед лицом смерти. При такой скорости, до пришествия короля богов, у меня есть все шансы получить силу, чтобы противостоять ему. Господин президент, срочная информация. Страна дракона наращивает активность. Что опять? Они же каждый день что-то затевают. На этот раз все по-другому. Они официально объявили, что призовут 80 миллионов резервистов и построят 100 космических крепостей. Что? 80 миллионов солдат. Они что, хотят начать звездные войны? И еще они скупают ресурсы по всему миру. Руду, энергоресурсы, продовольствие. Причем они принудительно требуют расчеты в валюте страны дракона. Многие страны, включая некоторых наших союзников, уже согласились. Черт возьми. Передайте нашим союзникам, кто посмеет продать хоть один винт стране дракона. Наш флот уничтожит их. Господин президент, наш основной флот в предыдущей битве с богами и демонами уже полностью уничтожен. И что с того? Даже если флот потерян, у нас еще 1000 единиц ядерного оружия, а также непобедимые армия и авиация. Армия страны Орла, по-прежнему сильнейшая на голубой звезде. Иди, передай мои слова дословно. Кто посмеет снова снабжать врага, станет нашим врагом. Так точно, господин президент. Страна дракона. Суло, что вы, в конце концов, задумали? Докладываю. Австралия, Канада и другие. Под предлогом оценки внутренних потребностей. Они в одностороннем порядке приостановили часть наших торговых контрактов на ресурсы. Похоже, за этим стоит страна Орла. Эти сами ищут смерти. Видимо, они думают, раз у нас есть маршал Су, мы больше не будем использовать обычные методы. Пора напомнить им, кто сейчас на голубой звезде. Главный – передать приказ. Операция «Демонстрация силы» может начинаться. Начнем с самого активного – кенгуру. Есть. Маршал Су готовится к противостоянию с королем богов. А эти мелкие вопросы мы решим сами. Величие страны дракона не потерпит оскорблений. Так много. Господин президент, Дракон. Эволюционеры страны дракона окружили здание Конгресса. Наши войска даже не смеют шевельнуться. Алло, господин президент. Наш список закупок вы, должно быть, уже получили. Удалось ли решить прошлые трудности? Полностью решены. Это было недоразумение. Наша страна кенгуру всегда будет на стороне страны дракона. Поставка ресурсов будет немедленно возобновлена и оплачена согласно вашим требованиям. Отлично. Надеюсь, это последнее недоразумение. Они. Что они опять задумали? Неужели они хотят отомстить нам? Как они могут так поступать? Это было десятки лет назад. Ваше Величество, страна дракона направила ноту. Они требуют, чтобы мы безвозмездно предоставили все запасы древесины нашей страны. Особенно высококачественные лесные ресурсы региона Хоккайдо. Что? Древесину? Лесные массивы страны дракона намного больше наших. Зачем им наши леса? Их причина в том, что наши леса красивее и подходят для создания ландшафта внутреннего экопарка космической крепости. Идиоты. Что это за причина? Это уже слишком. И есть еще кое-что. Храм Есукуни 10 минут назад был испарен атакой неизвестного происхождения. Черт, страна дракона. Я вам этого не прощу. Вы хотите выйти? Хозяин, вы хотите сказать, что мы наконец-то можем покинуть это проклятое место? Свобода. Это вкус свободы. Конечно. Но не для того, чтобы вы бесчинствовали. Мне нужна ваша помощь в строительстве голубой звезды. Хозяин, мы же благородные боги и демоны. Вы заставляете нас заниматься
заниматься этими низменными строительными работами. Это... Тогда можешь не выходить. Нет. Хозяин. Я согласен. Служить хозяину. Это честь для подчиненного. Я был глуп. Прошу хозяина о милости. Хорошо. Запомните свои слова. Пойдемте. Я отведу вас туда, куда нужно. Хозяин мудр. Некоторые из них не обязательно искренне подчинились. Если отправить их сражаться с армией богов и демонов, они, вероятно, перейдут на другую сторону. Но если использовать их для строительства, перевозки материалов, плавки металлов, но это идеальное использование ресурсов. Лучше не придумаешь. Это позволит использовать их сильные стороны, ускорить создание оборонительной системы Голубой Звезды и не беспокоиться об их предательстве. Использование силы для созидания гораздо значимее, чем для разрушения. Пойдем, отведи их, пусть ознакомятся со своими рабочими местами. Эй, старина Чжан, новости видел. Этот храм Якуни в стране Сакуры наконец-то был нами уничтожен. Какое облегчение. Можно сказать, мы получили небольшие проценты за наших предков. Если бы не строгий приказ маршала Су, что план «Полет дракона» является абсолютным приоритетом, ребята бы уже уничтожили страну Сакуры. Кто бы спорил, наши нынешние силы достаточны, чтобы уничтожить страну Сакуры 100 раз. Но мы слушаем маршала Су. Маршал Су сказал, наш путь — это звезды и море. Когда угроза богов и демонов будет устранена, уничтожить страну Сакуры будет не поздно. Верно. Сосредоточить все ресурсы на завершение строительства космических крепостей и флота. Вот что самое главное. Смотри. Это маршал Су. Маршал Су. Вы пришли. Как продвигается? Докладываю, маршал Су. Все идет гладко. При текущей скорости и ресурсах. За год мы сможем построить как минимум от 12 до 15 космических крепостей такого же масштаба. Десяток с лишним. Слишком медленно. Маршал Су, это уже предел наших возможностей, мобилизовав всю промышленность страны. Условия работы в космосе сложны, и требования к каждой крепости довольно высоки. Я понимаю. Поэтому я привел вам кое-кого в помощь. Это боги и демоны. Маршал Су, вы хотите сказать? Они будут помогать в строительстве, перемещать тяжелые грузы, плавить особые металлы, управлять энергетическими полями. Они эффективнее машин. Отлично. С их помощью скорость строительства увеличится как минимум в 5 раз. Нет, в 10. Послушно следуйте указаниям и помогите завершить строительство здесь. Слушаюсь, господин тюремщик. Буду рада служить вам. Как именно распределить? Ты сама все организуй. Они не посмеют ослушаться. Да. Гарантирую выполнение задания. Кстати, как сейчас обстоят дела с закупкой ресурсов? В целом, успешно. Однако, хотя страна Орла внешне притихла, за спиной они постоянно строят козни. Они тайно сговариваются с союзниками, пытаясь создать сеть блокады против нас. Они также втайне изучают технологии, полученные из обломков предыдущего флота богов и демонов. Похоже, прошлого урока им было недостаточно. Эта страна Орла все еще не понимает текущей ситуации. Нужно ли им еще раз напомнить? Напомнить? Нет. Раз они не хотят учиться, я сам отправлюсь туда. Помогу им осознать реальность. Спасибо вам за труды, маршал Су. Боже мой, что это? Это захваченный страной дракона боевой корабль богов. Они пришли. Господи, спаси нас. Страна дракона. Что они собираются делать? Они что, объявляют нам войну? Господин президент, страна дракона прислала сообщение. Они требуют, чтобы мы, за 10-ю часть рыночной стоимости, продали им все наши разведанные редкоземельные элементы, редкие металлы и стратегически полезные ископаемые. Более того,
для обеспечения бесперебойной добычи и безопасной транспортировки. Страна дракона должна разместить войска во всех местах добычи. Это просто невыносимо. Это же грабеж. Откровенная агрессия. Скажите им, что это абсолютно невозможно. У нас еще 1000 ядерных боеголовок. Если они нас вынудят, мы уничтожим себя вместе с ними. Хозяин. Отслеживание сигнала завершено. На территории страны Орла. Местоположение большинства стационарных и мобильных платформ запуска ядерного оружия. Уже зафиксировано. Раз уж нашли, тогда действуйте. Пора уже голубой звезде полностью очиститься. Взломать ворота базы. Завершить демонтаж ядерных боеголовок. Пусковая установка заморожена. Господин президент, плохие новости. Наш ядерный арсенал безумно уничтожается страной дракона. Что? Господин президент, страна дракона провоцирует полномасштабную войну. Запускайте все ядерные боеголовки из наших секретных баз, из подводных лодок, все, что еще функционирует. Запускайте. Цель – территория страны дракона. Они хотят подрезать нам крылья, но мы не дадим им спокойно жить. Если умирать, то всем вместе. Господин президент, это... Ты что, не понимаешь? Неужели мы должны покорно ждать смерти? Маршал Су. Обнаружен запуск нескольких межконтинентальных ракет. На территории и в акватории страны Орла. Расчет траектории завершен. Цель – несколько наших крупных городов. Хозяин. Нужно мое вмешательство. Не беспокойся. Я все предусмотрел. Как это возможно? Не может быть. Это же боги. Почему они помогают стране дракона? Почему? Это не боги. Это монстры. Страна дракона способна управлять такими чудовищами. Господин президент, беда. Флот боевых кораблей страны дракона летит прямо к нашему Белому дому и Пентагону. Они идут. Мы пропали. Кто нас спасет? Проклятые политики. Зачем было провоцировать страну дракона? Президент, будем сражаться или нет? У нас ведь еще есть самые передовые истребители. Может быть. Какое там сражаться? Даже ядерное оружие не помогло. Истребители полетят на верную смерть. Они вышли. Это Суло, бог войны страны дракона. Эти боги стали его слугами. А Боже! С каким существом мы вообще сражаемся? Жители Голубой звезды. Угроза богов и демонов никуда не делась. Приближается еще большая опасность. Сейчас нам нужно объединить силы всей Голубой звезды, чтобы противостоять внешнему врагу, а не заниматься внутренними распрями и тянуть назад. Но всегда найдутся те, кто ради собственной выгоды не видит общей картины, плести интриги за спиной, пытаясь помешать выживанию и развитию человечества. Подобные действия я и страна дракона никогда не потерпим. С сегодняшнего дня страна дракона разместит войска во всех ключевых горнодобывающих районах и стратегических точках страны Орла, чтобы обеспечить стабильные поставки ресурсов и предотвратить дальнейшие беспорядки со стороны некоторых лиц. Президент, мы взлетели. Дьявол. Он дьявол. Мои требования. Вы ясно слышали. Слышали ясно. Мы сделаем, как вы сказали. Все будет так, как вы скажете. Пожалуйста, пощадите нас.
Это ужасно. Это просто не человек. Это нечто более ужасное, чем Бог. Президент, мы... Что нам теперь делать? Боже мой, я тоже не знаю, что делать. Подчиниться. Или... Нет, нельзя больше сопротивляться. По крайней мере, пока нет. Делайте, как он говорит. По крайней мере, мы живы. Все кончено. Даже страна Орла так сильно пострадала. Страна Дракона обязательно нападет на нас в будущем. Ваше Величество, немедленно ли нам следует подготовить более торжественное письмо с извинениями и более щедрый список компенсаций? Эпоха великих перемен. Страна Дракона демонстрирует таинственную силу. Порядок Голубой Звезды будет перестроен. Маршал Су с властным заявлением. Ради общего будущего человечества. Голубая Звезда должна объединиться. Новая эра уже началась. Страна Дракона ведет Голубую Звезду в глубокий космос. Хозяин такой величественный. Теперь на Голубой Звезде. Никто больше не посмеет хитрить. Недостаточно. Все еще недостаточно. Мы должны обрести силу, чтобы противостоять королю богов. Только тогда мы сможем разрешить кризис. Лилит, пойдем. Мы встретимся с королем богов. Хозяин. Это повелитель грома во Вселенной. Он в воплощении правил грома. Все громы во Вселенной движимы его волей. Там, где он находится, никто не может превысить свои полномочия. Использовать ни единой искры грома. Даже сами правила здесь заключены. Не зря он король богов. Повелитель грома, покорись мне, и ты вернешь часть своей свободы и достоинства. Букашка, взирающая на небо, осмеливается говорить о божественной мощи. Когда я существовал, ваш род еще не был развит. Я был свидетелем рождения и гибели звезд. Круговорота Вселенной. Жалкий тюремщик. Разве достоин, чтобы король богов склонил голову? Проваливай. Как силен, совершенно непоколебим. И к тому же, по сравнению с тем, когда его только заключили, он, кажется, немного восстановился. Хотя и крайне медленно. Но он действительно восстанавливается. Хозяин, с вами все в порядке. Лилит, я в порядке. Ты можешь поглотить силу этих королей богов. Хозяин, тюрьме и так нелегко подавлять этих королей богов. Лилит сейчас и не посмеет туда войти, чтобы поглощать. Ладно, я поторопился. Плохи дело. Короли богов все же короли богов. Со временем, даже в тюрьме, они медленно восстанавливаются. Если так пойдет и дальше, даже если армия богов и демонов не придет, эта тюрьма не сможет удерживать их вечно. Я должен стать сильнее. Быстрее. Господин президент. Они говорят, что теперь страна дракона является хранителем порядка на Голубой Звезде и требуют, чтобы мы погасили все внешние долги материальными активами. бесполезные. Все они бесполезные. Посмотрите сейчас. Весь мир смеется над нами, страной Орла. Любой может наступить на нас. Когда это мы, страна Орла, терпели такое? Скажите им всем ждать меня. Подождите, пока мы... Бог, вы еще живы. Разве я так легко паду? Суло, этот мальчишка, просто случайно добился успеха. Но и у меня осталась частичка души, которая сбежала. Бог, посмотрите на нынешнюю ситуацию. Страна дракона слишком наглая. Даже эти маленькие страны осмеливаются садиться нам на голову. Не нужно много говорить. Основные силы армии богов и демонов уже в пути. Прибудет менее чем через год. Меньше года. Отлично. За это время вы должны помочь выполнить 3 задачи. Первое – сеять панику в разных странах. Второе – тайно саботировать строительство космической крепости страны дракона. Третье – Понятно. Как только прибудет армия богов и демонов, посмотрим, как долго страна дракона сможет быть такой высокомерной. Запомните, это абсолютно секретно. Если информация просочится... Не волнуйтесь. Я, Дунван, ручаюсь своей жизнью. Прошло 3 месяца. Большинство богов и демонов в клеточной тюрьме уже покорены мной. Полученная сила намного превзошла ожидания. При такой скорости, если я покорю всех оставшихся богов и демонов, этого должно хватить, чтобы подавить тех королей богов. Хозяин. Это бог тьмы.
Тьма. Как обстановка. Хозяин, я, согласно вашим указаниям, успешно вернулся в армию богов и демонов. Отлично. Не сопротивляйся. Сейчас я воспользуюсь твоим зрением. Да, хозяин. Общий обзор. Это основные силы армии богов и демонов. Их так много. По сравнению с этим, авангардный флот – просто капля в море. Хозяин, я уже, как вы и приказали, сказал им, что не нашел ваших точных следов на голубой звезде. Но они использовали артефакт, называемый астролябия всех миров, и уже определили ваши координаты. Я понял. Тьма, запомни. Никаких скрытых мотивов. Отпечаток твоей души в моих руках. Даже если у тебя возникнет малейшая мысль о предательстве, она будет уничтожена. В тот же миг, как сформируется. Не посмею. Хозяин, тьма никогда не посмеет иметь двойных мыслей. Постарайся выяснить, сколько именно королей богов сейчас находится в этой армии. Да, хозяин. Хозяин, как обстоят дела? Масштаб и сила армии богов и демонов намного превосходят наши предыдущие оценки. Судя по всему, Вселенская воля, вероятно, была полностью уничтожена. И богов с демонами под ее началом, полагаю, осталось не так уж много. Хозяин, теперь вам, возможно, придется в одиночку противостоять всей армии богов и демонов. Лилит, ты боишься. С хозяином рядом. Я ничего не боюсь. Правда. Не верю. Хозяин, ну не надо не верить мне только потому, что я суккуб. Мои чувства к вам искренни. Маршал Су. Срочная ситуация. Дядя Лэм, что случилось? Один корабль вторгся в Солнечную систему. Он летит к голубой звезде с огромной скоростью. Мы пытались связаться, но ответа нет. Уровень технологий противника чрезвычайно высок. Просим вас немедленно прибыть к южным небесным вратам. Хорошо, я понял. Я сейчас же прибуду. Хозяин, это корабль расы ангелов. Раса ангелов. Раса ангелов – могущественная раса во Вселенной. У нее много ветвей. Король ангелов Каил. Он один из ключевых королей богов, восставших против вселенской воли. Но есть и часть ангелов, которые выбрали сторону вселенской воли. Лилит. Вселенская воля. Почему она начала войны богов и заключила в тюрьму столько богов и демонов? Откуда мне знать? Возможно, потому что богов и демонов стало слишком много. Их сила была слишком велика. И это нарушило равновесие всей Вселенной. Как и экосистема на планете. Если видов слишком много и они слишком сильны, она тоже рухнет. Равновесие, значит. Давай войдем и посмотрим. Это она. Ты ее знаешь? Конечно, знаю. Она сестра короля ангелов Каила. Вивилла. Сестра Каила. Значит, она на стороне армии богов и демонов. Совсем наоборот. Она одна из самых преданных сторонниц вселенской воли. В той войне богов, если бы не она, сдерживающая Каила, сторона вселенской воли, возможно, потерпела бы поражение еще быстрее. Она смогла сдержать короля богов Каила. Значит, она тоже король богов. Нет, она не король богов. Она смогла временно сдержать Каила. Лишь потому, что Каил всегда испытывал к своей сестре некую нерешительность и нежелание причинять ей боль. Но именно поэтому она очень сильно ранена. Я понял. Семейные узы. Иногда их сложнее преодолеть, чем силу. Она, должно быть, пришла за вами. Поздравляю, хозяин. С ней рядом. По крайней мере, когда вы столкнетесь с Каилом. Вам не придется так сильно беспокоиться. Конечно, с другими королями богов. Вам придется справляться самому, хозяин. Я знаю. Она тяжело ранена. Я помогу ей. Источник жизни.
Хозяин. Она очнулась. Ты Суло? Верно. Ты знаешь меня. Мэмэ, перед тем, как я впала в спячку, последнее откровение вселенской воли привело меня сюда, чтобы найти тебя. Вот как. Судя по всему, вселенская воля уже повержена. Да, к счастью, самый сильный король богов уже уничтожен. Суло. Основные силы армии богов и демонов спешат сюда. Здесь слишком опасно. Быстрее. Пойдем со мной. Бесполезно. Они уже определили мое местоположение с помощью астролябии. Куда я могу уйти? Это лишь перенесет войну в другое место. Лучше уж здесь. Используя голубую звезду. Дать решающий бой армии богов и демонов. Хозяин. Звездная система, где находится голубая звезда, расположена в космической пустыне. Это огромная космическая пустота. Армия богов и демонов может использовать здесь очень мало пространственных врат. Поэтому они движутся медленно. Если мы покинем это место, армия богов и демонов настигнет вас слишком быстро. Ты права. Вселенная хоть и велика, но повсюду расставлены ловушки. Что такое космическая пустота? Плотность материи и энергии здесь намного ниже, чем в других местах. Разве это не эквивалентно пустоте? Именно так. Я и не думала, что в таком бедном месте может зародиться такая яркая цивилизация. И такой необычный человек, как ты. Космическая пустота. Кажется, ученые действительно наблюдали это. Говорят, мы находимся в огромной пустоте. Вот оно что. Тюремщик Суло, ангел Вивилла, готова следовать последнему указанию вселенской воли и сделать все возможное. Помочь вам. Вместе противостоять армии богов и демонов, защищая этот последний оплот. Госпожа Вивилла, добро пожаловать. Маршал Су. Материалы, предоставленные госпожой Вивиллой, бесценные. Особенно прорывы в миниатюризации энергетических ядер и материаловедении. Эффективность строительства нашего флота возрастет как минимум в 3 раза. Нет, даже больше, чем в 5 раз. А еще это... Неужели это легендарное оружие, убивающее богов? Согласно теории, оно способно разорвать структуру божественной сущности. Небеса. Наша страна дракона, действительно обрела способность убивать богов. Вивилла, спасибо тебе. Это помощь для голубой звезды и для человечества. Жизненно важна. Не стоит благодарности, Суло. Наши цели совпадают. Тебе нужно лишь полностью развивать свои силы, чтобы встретить грядущего короля богов. Создание и укрепление обороны Солнечной системы. Предоставь мне. Хозяин. Технологии этой ангельской госпожи действительно очень крутые. С ее помощью оборонительная система Солнечной системы точно станет неприступной. О, я помню. Суккубы и ангелы. Разве не заклятые враги от рождения? Почему ты, кажется, так восхищаешься ею? Ненависть ненавистью. Но надо признать, мисс Вивилла действительно достойна восхищения. Она сильна, решительна. И пока она не будет отбивать хозяина у Лилит, Лилит думает, что с ней будет очень приятно общаться. Ах ты ж. Лэншу, как обстоят дела сейчас? Докладываю, маршал Су. Строительство космической крепости идет очень успешно. Темпы намного опережают ожидания. Однако... Страна Орла и самураи-предатели не успокаиваются, тайно устраивая мелкие пакости. Кроме того, новость о скором прибытии основных сил армии богов и демонов была кем-то распространена. Глобальная паника нарастает. Последователи этих богов и демонов снова оживились, готовясь к действиям. Похоже, прошлого урока им было недостаточно. Ничего, пусть попрыгают. Когда они достаточно напрягаются, тогда и сведем с ними все счеты. Так точно, маршал Су. Ваше императорское величество, отличные новости. При поддержке страны Орла мы успешно создали сотни единиц ядерного оружия. Отлично. Этого арсенала хватит, чтобы уничтожить страну дракона.
Как обстоят дела с подготовкой избранных богами? Уже подготовлено более сотни. Каждый из них обладает сверхчеловеческой силой. В нужный момент они доставят эти заряды, используя свои способности, проникнут на территорию страны дракона и подорвут их одновременно. Отлично, отлично, отлично. Как только мы уничтожим страну дракона, наша страна Сакуры станет гегемоном Восточной Азии. А затем мы окончательно обратимся к богам. За эту заслугу наша страна Сакуры станет новой второй державой мира. И даже обойти страну Орла вполне реально. Ваше Величество, плохие новости. Флот страны дракона уже здесь. Что? Разве у нас нет самой передовой системы предупреждения от страны Орла? Как они могли добраться так быстро? Это космический флот. Они спустились прямо из открытого космоса. Все кончено. Братья, пришло время свести счеты. Уничтожим Сакуру. Сегодня. Уничтожим Сакуру. Сегодня. Вперед. Идем со мной, схватим старого пса императора. Бак, вы не можете войти. Это священный императорский дворец. Священный, вы тайно вырастили столько избранных богами. Вы просто ищете смерти. Никого не оставлять в живых. Вы не можете начинать войну без причины. Это нарушает международное право. Без причины. Вы тайно выращивали избранных богами, а также произвели сотни ядерных бомб, намереваясь совершить террористические атаки на нашу страну дракона. Это вы называете без причины? Янги, вы клевещете. Посмотрите, что это. Как вы узнали? Император, я пробыл здесь с вами несколько месяцев. Все ваши секреты. Я знаю их все. Все кончено. Все пропало. Отбросы. Все отбросы. Страна Сакуры просто исчезла. Как посмела страна дракона. Господин Дунван, нам нужно серьезно поговорить. Суло. Шок. Страна Сакуры за сговор с богами и демонами. И заговор с целью ядерного теракта. Была сегодня оккупирована страной дракона. Переименована в провинцию Инчоу. Страна Орла, чтобы получить прощение страны дракона. Уступила 18 штатов. Эпоха страны дракона официально наступила. Это слишком. Страна дракона зашла слишком далеко. Они заставили нас уступить почти половину нашей территории. Не волнуйтесь. Это лишь временные потери. Как только прибудет основная армия богов и демонов, все, что у них сейчас есть, обратится в ничто. Да, тогда мы обязательно уничтожим страну дракона. И этому Суло нельзя позволить жить. Хозяин, просто невероятно. Вы смогли построить 100 космических крепостей. Всего за 10 месяцев. И даже создали несколько космических флотов. Это просто чудо. Господин Су, люди вашей голубой звезды. Действительно, из всех, кого я видела во Вселенной, самая необыкновенная раса. Особенно страна дракона. Их воля и эффективность превосходят все ожидания. Страна дракона сделала все, что могла. Теперь моя очередь. Хозяин, вы наконец-то уверены? Миме, можно попробовать. Все боги и демоны в тюрьме, кроме королей богов, покорились. Осталось только 2 короля богов. Теперь пришло время. Хозяин, я с вами. Ты не хочешь пойти? Я тоже пойду посмотрю. Возможно, смогу помочь. Повелитель Грома, в последний раз спрашиваю тебя, готов ли ты покориться? Презренный Чеф, я король богов, существующий с правилами. То, что твоя тюрьма смогла меня удержать, уже предел. Даже не думай, что я подчинюсь. Это наказание. Что оно значит? Так ли? Тогда я покажу тебе.
истинную силу тюрьмы. А теперь, Невозможно. Как твоя сила могла так быстро вырасти? Этель. Вселенская воля ушла. Устанавливается новый порядок. Подчинение – твой единственный путь к выживанию. Воля короля богов недоступна твоему пониманию. Не смей. Я лучше исчезну. раз так, Лилит, Да, хозяин. Всего лишь суккуб. И ты хочешь поглотить мою силу. Безумные мечты. Повелитель грома. Не стоит недооценивать суккубов, а. Я необычный суккуб. Искусство очарования. Ментальный удар. Проклятие. Если бы я не был заперт так долго, разве я боялся бы твоего жалкого ментального удара? разве ты не очень силен? Бог элементов. Твоя очередь. Спасибо, хозяин, за милость. Что ты собираешься делать? Стой. Повелитель грома. Твою силу я поглотить не смогу. Но для меня это будет отличным усилением. Хозяин, поглотив его, я непременно смогу стать королем богов. Тогда я стану вашей самой преданной слугой. Абсолютно преданной вам. Нет, не надо. Я подчиняюсь. Я подчиняюсь прямо сейчас. Поздно. Даже если ты подчинишься сейчас. Для меня. Ты все равно не так надежен, как она. Спасибо, хозяин, за милость. Как только я перевару эту силу, я непременно стану королем богов. Отлично. Пойдем. Мы навестим другого. Суло. Внутри заперта повелительница бури Шила. Она владеет властью над бурями и разрушениями. Характер у нее вспыльчивый. Но она не совсем неразумное существо. Во время войны богов она больше следовала правилам. На ее руках гораздо меньше невинной крови, чем у повелителя грома. Я считаю, возможно, ее еще можно спасти. Даже если ее можно спасти, она все равно король богов. У нее крепкие кости. Позволь мне попробовать убедить ее. Хорошо. Раз ты считаешь, что ее еще можно вернуть, то попробуй. Шила, ты меня помнишь. Вивила, ты пришла, чтобы убедить меня, не так ли? Шила, выбор вселенской воли, возможно, имеет свой смысл. Посмотри наружу. В этой галактике, которую мы считали пустыней, рождается новая надежда. Повелитель грома Асер уже пал. Сопротивление приведет лишь к уничтожению. Покорись, Шила, ради выживания. И чтобы своими глазами увидеть, возможно, другое будущее. Я покаяюсь. Успешно покорен король богов. Повелительница бури. Шила. Получено полное вливание силы короля богов. Получена способность уровня короля богов. Управление бурей. Ураган разрушения. Сила короля богов. Вот это и есть полная сила короля богов. Настолько грандиозная и безграничная. По сравнению с тем, что было раньше, это просто небо и земля. Теперь, наконец-то у меня есть сила, чтобы противостоять королю богов лицом к лицу. Как только бог стихий тоже возвысится до короля богов, моя сила значительно возрастет. Лилит. Если поглотить всю силу тех, кто не желает подчиняться в тюрьме, и полностью ее поглотить, ты сможешь прорваться до короля богов. Хозяин. Преодолеть барьер короля богов – дело непростое. Лилит может лишь приложить все усилия. Я не могу гарантировать успех. Просто приложи все усилия. Хозяин. Я сделаю это. Вивилла. Тебе нужно поглощать силы других богов и демонов, чтобы восстановиться или стать сильнее. Я ангел. Очищение и защита. Вот мое кредо. Поглощение сил для собственного усиления. Противоречит моему Даа. Я не стану этого делать. Ой! Иметь убеждение. Это так здорово. Не то, что мы суккубы. Мы знаем лишь, как стать сильнее, чтобы помочь хозяину. Лилит. У нас просто разные убеждения. Ты растешь, поглощая других.
Это твой способ выживания. Ты не сделал ничего плохого. Как ни крути, ты всегда прав. Они идут. Я тоже это чувствую. Это гнетущее чувство из глубокого космоса. Все ближе. Накатывает, как прилив. Еще есть немного времени. Давайте еще укрепим оборону. Хорошо. Я пойду с тобой. Я лучше разбираюсь в тактике атак флота богов и демонов. Хозяин, я чувствую, что барьер ослаб. Мне нужно приложить все силы, чтобы прорваться. Поэтому я не смогу тебе помочь. Ничего страшного. Спокойно прорывайся. Здесь есть я и Вивилла. Хозяин, я наконец-то прорвалась. Хотя мой уровень еще не стабилен. И я уступаю старым королям богов. Но я смогу сдержать одного короля богов для вас, хозяин. Контрактный бог-демон, бог элементов, успешно возвысился до короля богов. Носитель получает награду за обратную связь. Власть повелителя элементов. Сопротивление всем элементам значительно повышено. Запас божественной силы удвоен. Отлично. С властью над стихиями в руках. Моя сила возросла еще на 1 уровень. Пойдем. Отправляемся к южным небесным вратам. Готовимся встретить врага. Маршал Су. 100 космических крепостей полностью завершены. Энергетическая сеть подключена параллельно, образуя великий массив звездного неба в пределах Солнечной системы. Мы также разместили огромное количество интеллектуальных мин и автоматических оборонительных турелей, создав более многоуровневую автоматическую систему обороны. Массив, построенный с использованием гравитационных узлов звезд, достаточен, чтобы флот богов и демонов не смог продвинуться ни на дюйм в Солнечной системе. Кроме того, благодаря ускоренному культивированию в вашей клеточной тюрьме, число эволюционировавших в стране дракона превысило 10 миллионов. Самые выдающиеся из них способны сразиться с псевдобогами. Хорошо. Спасибо всем за усердный труд. Сотрудничество со страной дракона было правильным решением. Такая сила достаточно, чтобы противостоять армии богов и демонов лицом к лицу. Что касается королей богов, по данным, полученным от бога тьмы, в армии богов и демонов их 3. Если Вивилла сможет остановить своего брата, короля ангелов, а король стихии остановит еще одного, то оставшийся будет как раз для меня. Носитель тюрьмы прячется в такой бесплодной космической пустыне. Умеет же он выбирать место? Бесплодный. Не факт, что они смогли остановить авангард и даже привели к падению судьи. Это место довольно интересно. Игнис, Мефисто. Нельзя быть беспечными. Этот носитель тюрьмы, похоже, не так прост. Каил, ты слишком осторожен. Мы сокрушили саму вселенскую волю. Какой-то там носитель тюрьмы. Какая-то примитивная цивилизация. Чего бояться? Просто сотрите их в порошок. Что происходит? Докладываю, король богов. Флот подвергся атаке. Это автоматические оборонительные системы. Их огромное количество. Они повсюду по всему внешнему периметру. Мощь этого оружия колоссальна. Оно представляет смертельную угрозу для наших боевых кораблей. Примитивная цивилизация. Откуда у них такое мощное оружие? Чем занимался наш авангард? Судя по всему, авангардный легион уже давно уничтожен. А что насчет того Анье? Он еще здесь. Кажется, связь с ним потеряна. Точно. Интересно. Возможно, в этом замешана твоя сестра Вивилла. Что вы тут все делаете? Неужели не можете справиться с какими-то автоматическими орудиями? Господин бог яростного солнца, этих орудий слишком много. Они слишком широко распространены, и они умеют двигаться и прятаться. Мы не сможем уничтожить их все за короткое время. Тогда не обращайте внимания. Прорывайтесь. Раздавите их. Давайте действовать вместе. Защитите флот. Уменьшите потери. Маршал Су. Наши автоматические орудия на внешнем периметре нанесли немалый урон флоту богов и демонов. Докладываю.
Флот богов и демонов прорвался. Наше оружие малоэффективно. Должно быть, король богов вмешался. Так даже лучше. Это оружие. Может истощить их силы. Раз уже они пришли, пойдемте. Встретим их. Черт! Эти проклятые орудия. Истощили по меньшей мере 30% нашей силы. Действительно, этот носитель тюрьмы непрост. И что с того? Атакуем вместе. Разберемся с ними. Конечно, без проблем. Каил, если твоя сестра продолжит мешать, не обессудь, я не буду церемониться. Твой противник — я. Ты стал королем богов, но до того, чтобы сразиться со мной, тебе еще далеко. Мне нужно лишь задержать тебя. Каил. Мы тоже пойдем. Брат, одумайся. Вивилла, прочь с дороги. Иначе я применю силу. Не уступлю. Не ожидал, что ты так быстро обретешь божественную силу уровня короля богов. Неудивительно, что вселенская воля выбрала тебя носителем тюрьмы. Жаль, ты встретил меня. Клетка тайн. Богобойная пушка. Целься в эту теневую темницу. Огонь! Каил. Что ты делаешь? Почему ты до сих пор не действуешь? Все боги и демоны, слушайте приказ. Атаковать голубую звезду. Там слабое место носителя-тюремщика. Уничтожьте его. За страну дракона. За родину. Убить. Никого не оставлять. Что? Как голубая звезда может быть такой сильной? Эти смертные. Невозможно. Сколько времени прошло? Как их скорость эволюции может быть такой быстрой? Каил, чего ты ждешь? Этот парень даже родственные связи игнорирует. Хозяин, у меня получилось. Контрактный суккуб Лилит. Успешно повышено до короля богов. Носитель получил обратную связь уровня короля богов. Закон очарования. Власть желания. Психическая сила резко возросла. Хорошо. Лилит, повелительница бури. Давайте действовать вместе. Сначала убьем этого интригана. Каил, спаси меня. Предоставьте это мне. Что? Мерфи. Он пал. Раз так, тогда погибнем вместе. Меч гибели священного правосудия. Неисправим.
Суло, пожалуйста, пощади его. Он больше не представляет угрозы. Позволь мне убедить его. Хорошо. Ради тебя. Я заключу тебя в тюрьму, пока ты искренне не покоришься. Нет, вы не можете. Победа. Мы победили. Да здравствует страна дракона. Да здравствует человечество. Мы выстояли. Маршал Су. Суло, ты невероятен. Ты собираешься увести всю голубую звезду из этой космической пустоты. Это беспрецедентный подвиг во Вселенной. Отправиться в дальнее плавание со всей цивилизацией. Возможно, в этом и заключается величайший смысл жизни. Отныне голубая звезда больше не будет планетой, пассивно принимающей свою судьбу. Мы превратимся в звезды, активно направляясь в каждый уголок Вселенной. Это не только поиск нового дома, но и возможность в этом бескрайнем звездном море написать собственную легенду человечества.